А у нас снова зима. Снег идет, если видно. Вчера было так тепло, позавчера было тепло. Сегодня опять уже снежок. Вот сколько. Что, КамАЗ? КамАЗ замерз. КамАЗ замерз, сына. Эти дни была плюсовая температура. Снега очень много подтаяло. В этом году очень много выпало снега у нас. Что? Помощь тебе нужна? Выкоп? Ну давай. О, мой, вот так. Вот. Сломался, да. А мы с сыночкой решили сегодня выйти погулять чуть подольше. Уже минут 40 на улице. Что твой? Елка. Елка твоя? Елка. Нету елки твоей. Елка. Елка. Это не елка, это туя. Елка. Туя. Елка, сяду. А, ведерко, чтоб ты сел? Ну, сейчас мама что-нибудь придумает. У нас небольшая проблемка. Здесь вот такой вот штекер, или как он называется, для зарядки вот этого автомобиля, мопеда. Когда на улице был, он от конденсата проржавел и потом не работало. И вот муж сейчас разобрал, будет устанавливать обратно. Это получается уже новое, он снял с какого-то старого фонарика. Ну, в смысле, не ржавое, рабочее. А то у нас сыночка любит на нем кататься. Что? Что мячик? А? Что мячик? Мячик привез маме. Спасибо, Павлик. Работу надо. На работу надо? Едь на работу. Вот, поехал. Мама, пить. Мороженое купить? Давай. Вот так вот у нас проходят выходные. На улице погуляли с сыночкой. Да. Мороженое маме везешь? Что? Дома. Дома холодно. Подогреть, да, надо. Мороженое подогреть надо? Ну, едь, подогрей. Подогрей, едь. Микроволновка где у Павлика? Давай. Он уже научился. Да. Да, будем пластилин играть. У нас научился уже понарошку играть. Это у него там микроволновка выдана. Все, пип-пип. Готово. Подогрел мороженое? Давай, маме. Ой, спасибо. Да, спасибо, Павлик. Вот зарядили, да? Теперь снова ездит Павлик, да? Счастливый.